Аргентина велика. Она огромна. Здесь поезда могут летать так же высоко, как самолеты. На высоте 4200 метров. Мы узнаем, что поезда в джунглях просто крошечные. А вагоны позволяют путешествовать обратно во времени. Замечательно. Правда, как дома. Чтобы посетить эту страну из города в Пампасы, поезд годится лучше всего. Мы совершим большое железнодорожное путешествие по всему северу Аргентины. Разумеется, с многими аргентинцами. Под стук колес. Аргентина. Я решил начать путешествие по стране с северо-востока, от границы с Бразилией и Парагваем. Здесь величественная природа. Поезда ходят редко и практически скромно теряются на фоне всеобъемлющего леса. Я сел на этот ничем не примечательный поезд, потому что знал, что он отвезет меня в сказочное место. Несколько вопросов пассажирам со всего света окончательно убедили меня в этом. Что вы думаете о месте, куда вы едете? Какое оно? Это чудо из чудес. Нечто величественное, естественно, где много воды. А каким вы представляете себе место, куда мы едем? Я проехала 1000 километров ради такого чуда и уверена, что это будет очень чудесное приключение. Я уже вся дрожу от предвкушения. Мне не терпится туда попасть. Мне тоже хочется. Мы уже приехали. Ощущение неопределенности. Вы все еще дрожите? Да. Я вся аж извелась. Не знаю, что я увижу. Может, дракона или дикое животное. Немного страшновато, но мы увидим. Ух ты, божественно. Невероятно. Водопады Игуасу. Одно из самых потрясающих мест на планете. Более 200 водопадов в самом центре тропического леса на протяжении 3 километров. Это одно из тех мест, которые я хотел увидеть так же, как Венецию или Ганг. Смотрите, там радуга. Сколько красок. Какая прелесть. Потрясающе. В самом деле это впечатляет. И больше всего впечатляет даже не гигантская мощь водопадов, а атмосфера. Атмосфера созидания, начала мира. Просто волшебно. Это напоминает лунный свет Дебюсси. Все великолепно. Потрясающе. Как все примитивное, что создал Господь. Вода. Вода – это сущность Бога. Чувственный союз с природой, в буквальном смысле, духовный союз тебя и природы. Как точно сказано. В среднем каждую секунду падает 1,5 миллиона литров воды. Трудно подсчитать, осознать подобную мощь. Да, с таким лучше не шутить. Впечатляюще. Да, поразительно. Вы знаете, трудно подобрать слова. Колоссальные, непомерные,
достойные Данте. Титанические. Мало где на планете есть такие места, проявления мощи природы, где не хватает слов. Чувствуешь себя крошечным на воде такой величественной природы. Потрясающе. Колоссальный объем падающей воды, грохот, радуга. Смесь стольких чудес в одном месте. Это просто невероятно. Часто приезжаете сюда? Да, я родился и вырос в этом месте. И величественная красота этого чуда заставляет меня приезжать сюда часто. Как минимум, раз-два в месяц. И после стольких лет оно производит тот же эффект? Вы не привыкли? Нет, к этому никогда не привыкнешь. Вода — это энергия. В этом месте ты подзаряжаешься, снимаешь ежедневный стресс. И чем чаще сюда приезжаешь, тем лучше себя чувствуешь. Прекрасно. Зарядившись этой позитивной энергией, я с нетерпением хотел открыть еще больше. Кажется, что Аргентина полна обещаний. Поеду в столицу. Буэнос-Айрес. Добрый день. А куда вы едете? А чего вы со мной заговорили? Я не принцесса и не звезда. Я родом из племени Качакис. Так что у меня индейская и французская кровь, а также примесь крови из Центральной Африки, еще и из Испании, благодаря моим родителям. Как видите, у меня много корней. А кто вы? Я француз, просто француз. И все? Больше ничего. Как скучно. Мы, аргентинцы, богаты своими смешениями. Мы родом от разнообразных предков, приехавших со всего света. У нас разнообразное наследие, и это главное богатство. Так что мы не слишком озабочены, так сказать, материальными вещами. Это богатство намного важнее богатства материального. Да, потому что оно дает тебе мир, спокойствие, радость и любовь. Знаете, мы с мужем поженились молодыми. Он немец, я аргентинка. И наши дети произошли от разных культур. А я смотрела, как они растут, и видела, что подобное смешение кровей принесло им много сил и мудрости и радости. Это позволило им обрести внутренний покой, а также более широкий взгляд на многие вещи. Прекрасная философия. Большое спасибо. Хотя во мне меньше намешано, чем в вас, я ощущаю это. Да благословит тебя Господь. Ты божественен, да хранит тебя Господь. Удачи тебе. Большое спасибо. Большое спасибо за музыку. Спасибо всем. Откуда вы приехали и сыграли нам? Вы появились словно ниоткуда. Я из Колумбии, путешествую благодаря музыке. Этим оплачиваю свои поездки. Я люблю музыку. И если могу жить за счет своих песен, то это отлично. Я пою каждый день. И мне становится легче на душе. А как долго вы путешествуете со своими песнями? Уже год. Как много. И долго еще будете путешествовать? Больше года, чтобы вернуться. То есть 2 года вы будете оплачивать свое путешествие музыкой. Верно. Я продолжу путешествие, исполняя музыку. И открою Аргентину с севера на юг. А гитара помогает флиртовать в поезде? Да, немного. Бывает. Должен признаться, что в каждом городе есть влюбленная девчонка. Так что у меня на каждом вокзале есть своя подружка.
Браво. Мои поздравления. Спасибо. И мои поздравления за музыку, разумеется. Да, спасибо. Счастливого пути. Спасибо. Тебе спасибо, браво. Спасибо. Буэнос-Айрес. Получилось. Я на другом краю планеты. Однако нет ощущения чего-то чужого. Наоборот. Такое чувство, что я дома. Прекрасный огромный город. Однако архитектура чисто европейская. Смесь Мадрида и Парижа. Пожалуй, с легким привкусом Америки. Я чувствую, что город даст мне что-то иное. Но пока что не знаю что. Потребуется немного времени, чтобы распознать. В самом центре Буэнос-Айреса маленький городок внутри города. Приют спокойствия. И так вышло, что это кладбище, 4800 могил, где скрываются останки наиболее знаменитых аргентинцев. И самое знаменитое среди них — Эвита. Это прозвище Эва Перон, одной из самых православных и противоречивых женщин в Аргентине. Ее вклад в защиту бедных и борьба за права женщин в Аргентине. Ее вклад в защиту бедных и борьба за права женщин обеспечили ее огромную популярность и спустя 60 лет после ее смерти. Вот она. Сразу видно, потому что здесь всегда толпится народ. Люди фотографируют. Многие оставляют приношения, потому что Эвита здесь что-то вроде святой. Как видите, кто-то оставляет цветы, кто-то записки, пожелания или просьбы Эвите. Она похоронена здесь с 3 сестрами и матерью. Она похоронена глубже всех внизу, в 5 метрах под землей, чтобы никто не смог похитить ее тело. Потому что даже сегодня оно может стать предметом политического шантажа. Так что гробница оснащена сложной системой безопасности. Какие прелестные псы. Они любят футбол? Да, я и ходила в футболке любимых команд. А это что за команда? Сборная Аргентины? Да. Это Бока, Индепенденте и Сан-Лоренцо. Интересно, а такие шортики допустимы футбольными правилами? Нет. Обычно я надеваю на них майку и трусы. Например, у сборной Аргентины вот такая футболка и черные трусы. Но сегодня обычный день, поэтому я надела на него джинсы. Да, мои собачки развлекаются. Хорошо. Большое спасибо. Чао, Франция. Метро. Если присмотреться, то в Буэнос-Айресе на каждом шагу сюрпризы. На этой станции метро, вроде бы обычно с виду, появился один из самых ретро-поездов, которые я видел в своей жизни. Полностью деревянная обшивка. Однако невероятно. Это самое старое метро в мире. Вагону 99 лет. А он еще служит. Даже откидные сиденья из дерева. Забавно. Однако очаровательно. Прекрасно. Осторожно, это сиденье для смотрителя. Вот как? Нет, можете сидеть, но когда подойдет смотритель, нужно будет уступить место. А зачем он присматривает? Он открывает двери на каждой станции. Да? Можете посидеть, но когда подойдет смотритель... Нет, я лучше уступлю.
Вы закрыли двери. А как они держатся? Вот старая система открывания дверей. С помощью этого рычага я открываю двери вручную. В каждом вагоне есть смотритель. Нет-нет, все двери соединены между собой. Я включаю только эту дверь, и они срабатывают по всему поезду. У вашего метро свой характер и очарование. Да, оно древнее. Реликвия, как говорят аргентинцы. Хотя довольно трудно поддерживать его в рабочем состоянии, сегодня оно не отвечает требованиям безопасности. Хотя отлично сохранилось. Извините, должен вас покинуть. Обожаю это метро. В нем ощущается атмосфера старины. Очень приятная. С мягким светом ламп, прекрасным деревом. Напоминает Восточный экспресс. Но в версии для часа пик. У вас очаровательное метро. Неплохое, да? Верно. Понравилось кататься в метро. Но оно очень шумное, не такое, как метро в Европе. Слышишь этот шум? У нас оно тоже шумное. Я обожаю наше метро. Хотя его стоило бы почистить и обновить. Однако оно красивое, и к тому же это наше наследие. Это первое метро в Южной Америке. Первая линия открыта в начале прошлого века, в 1913 году. Как видишь, оно очень старое. Большое спасибо. Тебе спасибо за интерес к нашей стране. Здесь очень интересно. Чем больше я углубляюсь в этот город, тем больше ценю его. Здесь, возле порта, в квартале Бока, царит чувственный и ностальгический аромат. Именно здесь, в конце XIX века, среди кафе, домов терпимости и одиноких иммигрантов в поисках удовольствий родилось танго. Я всегда считал, что у танго своя изюминка, свое лицо. Откуда это? Понимаешь, это танец от сердца. Он идет от мозга к сердцу, от сердца к ногам. Что вам нравится в танго? Почему вы так любите его? Потому что это единственный танец, который позволяет обнять желанную женщину, даже незнакомую. И это длится 3 минуты. Но будь осторожен, дама всегда кладет руку на плечо, потому что если зайдешь слишком далеко, она, оп, и оттолкнет тебя. И многих женщин он соблазнил танго. Да, есть парочка. А вы ему позволяете? А что я должна делать? Он потанцует с другой, но на следующий танец все равно возвращается ко мне. Ясно. Я вижу, его тут обожают. Танго снова становится популярным. Особенно среди молодежи, которая возвращается к корням в поисках аргентинской души. Повсюду небольшие балы. Их тут называют милонгас. И я не смог устоять, отдался очарованию ночи в Буэнос-Айресе, чтобы увидеть, куда может завести танго. Международная команда. На плотах, построенных по чертежам древних инков. Они одни в океане. 70 лет спустя пытаются повторить путь от Южной Америки до острова Пасхи и обратно. Люди из 8 стран, в том числе 2 доктора из России. Современная техника, окультуренный быт, опытные мореплаватели и простой плот. Какое путешествие из этого выйдет? Смотрите программу «Контики 2. Утомленные ветром» сегодня на канале Travel Plus Adventure. Путешествие каждый день. Буэнос-Айрес мне понравился. Непростой город, тонкий. В памяти остались не образы, а ощущения.
Это очередь на поезд? Да, верно. Станьте в хвост. Простите, простите. Забавно, нужно отстоять очередь, чтобы попасть на перрон. В одну линию. Видите, поезд опаздывает. Опять технические проблемы. А куда вы едете с вашим рюкзаком? На рыбалку. Так вы рыбак? А что ловите? Форель, окуней, короче, всех речных рыб. Ну вот, можно идти. Ясно, для чего решетки. Проверяют билеты на входе. Мы едем в Пампасы. Настоящие Пампасы? Вот туда. Что хорошо здесь, все поезда едут в Пампасы, потому что Буэнос-Айрес окружен Пампасами. Так что можно садиться в любой поезд. Сан-Педро. Мы в Европе можем лишь мечтать о Пампасах, потому что это что-то далекое, забытое, одинокое. А что значит Пампасы для вас? Аргентина огромная и прекрасна, но мы, аргентинцы, не придаем этому значения. Да? Аргентина вроде наших жен. Если не ухаживаешь за ними, то другие этим воспользуются. Спасибо, сеньор. Пожалуйста. Я на месте. Вот они, Пампасы. Когда говорят «я поехал в Пампасы», представляется, что ты оказался один в пустыне, где ничего не растет. Однако это не так. Когда конкистадоры попали в эту страну, они надеялись найти серебро. Они увидели лишь это — миллионы гектаров зеленой травы. И, в частности, необычайно плодородную землю на потрясающей территории, пригодную для разведения скота. В итоге именно это стало не серебром, а аргентинским золотом. В Пампасах этих несравненных наездников, которые пасут стада, называют не ковбоями, а гаучо. И проще всего встретить гаучо, если идти на запах вкусного жареного мяса. Я голоден, а там такой аромат. Привет. Этот прекрасный запах разносится по всем Пампасам. Это же ребрышки. На готовку идут часы. Долго вы их готовите? Да уже 2 часа. Это мясо настоящей хорошей коровы, вскормленной на травах Пампасов? Да, это мясо молодой коровы, теленка. Если так больше нравится, типичное мясо в Пампасах. У нас здесь лучшее мясо в Аргентине. И все благодаря качеству наших пастбищ. Мы всегда предлагали лучшее мясо во всем свете. Лучшее во всем свете? Аргентинцы такие скромные? Ну да. У нас самые лучшие коровы, самые лучшие свиньи и также самые лучшие женщины. Ну что, начнем? Вперед! Так хочется попробовать. Бери! Ничего себе, потрясающе. Аплодисменты шеф-повару.
Кусочек упал. Хлеб вместо тарелки? Да, да. Не хочется с хлебом. Так лучше. Чтобы насладиться, лучше есть только мясо. Отрезаешь до хлеба и наслаждаешься. Понял, хлеб как подставка. Однако нужна острая сабля. Это традиция. Мы всегда так едим. Большой нож или маленький, это ничего не меняет. Вкус остается прежним. Попробуйте. Попробую. Вот так. Понял. А сейчас хлеб. Видишь, все познается в жизни. Держи вино, запьешь. На здоровье. Вы целы? Как вы умудрились так упасть и ничего не сломать? Вот, все просто. Это нечто невероятное. Теперь давай ты. Ложись сюда. Сделай то же самое? Поспать вот тут? Да. Вот так? Здравствуй, лошадка. Какая она ласковая. Что вы делали, чтобы достичь такого доверия лошади? На самом деле, я как-то не думал. С самого детства я живу с лошадьми. И всегда знал, что у меня есть особая связь с ними. И что я могу легко ими управлять. Я не знаю, как тебе точно объяснить. Что-то такое есть в моем теле, что лошади успокаиваются. Все просто происходит вот так. Ну, вставай. Можно сказать, что вы теплотой и лаской добиваетесь большего, чем те, кто пытается выдрессировать лошадь кнутом. Когда я был намного моложе, я был более суровым с лошадьми. Но когда начал работать ласковыми методами, я выбросил кнут и понял, что могу добиться намного большего, если буду больше времени проводить с лошадьми, даря им любовь. Понимаешь, лошадь — это любовь всей моей жизни. Я всегда любил лошадей, обожаю их и умру с этим.
Эти редкие моменты с Гаучо изменили мою точку зрения. Вот другая Аргентина. Страна природы, огромных пространств и свободы. Двигаясь дальше на север, я открывал впечатляющие пейзажи. Охровые долины, высеченные водой и ветром, пересекая которые железная дорога во времена своего величия всеми способами старалась проделать проходы. В начале 20 века железная дорога означала прогресс. Новая дорога — это обещание богатств. Предлагались самые безумные проекты. Ей даже удалось пересечь Анды. Но таким было то время. Кризисы, перевороты и политические выборы были причиной таких проектов. Сегодня остались лишь следы дорог. Деревни-призраки, вокзалы посреди пустоты. Такое впечатление, что я попал в затерянный мир. Сюда нельзя. Вот не думал, что однажды окажусь непонятно где. Добрый день. Добрый день. Можно войти? Филипп, что ты тут делаешь? Потрясающее место. Давно вы здесь живете? Я здесь живу 6 лет, а сейчас мне 72. Я на пенсии. И ехать некуда. А помните это место в лучшие времена? Да, конечно. Я помню их, когда здесь ходил поезд. Я помню, как мы лазили по паровозам, поднимались, спускались. Отсюда на поезде можно было уехать в любой город, даже в Буэнос-Айрес, куда угодно. А в 1971 году, бум, и все прекратилось. А почему? Это было решение военной диктатуры. Никто не стал задавать вопросы, даже обсуждать это. Это было решение национальных политиков. Они решили остановить движение поездов, и с того дня все прекратилось. И больше не возобновлялось. А это был вокзал? Да, сейчас в нем кое-кто живет уже 20 лет. Не отвечает. Наверное, опять напился и спит в своей комнате. Пьяный вдребезги. Вряд ли мы до него достучимся. А сколько человек сейчас живет в этом призрачном месте? Нас тут 5. Я живу один. Мой сосед тоже живет один. А вам не страшно? Да нет. Ты знаешь, чтобы жить тут, нужно уже быть сумасшедшим. Мы следим друг за другом. Всегда настороже. Вот, смотри. А еще один такой дома. А как им пользоваться? Вот так. Мне страшно. Но никогда вот так, иначе можно руку порезать. Я не собираюсь нападать. Нет-нет. Что вы? Он шутит, хотя на самом деле лучше с ним не шутить. Лучше не нарываться. Ладно, друзья? У меня такое чувство, что рядом со мной есть кто-то. Может, ангел или еще кто, не знаю. Но так все время, даже когда сплю. Это нечто стало частью моей жизни. И что же такое это, по-вашему? Мне кажется, что дух, который меня сопровождает, это одиночество. Понимаешь, я так долго живу здесь один, что одиночество стало моим компаньоном. Не знаю почему. Это остается тайной.
Алимания. Конечно, я обожаю этот край. Думаю даже, что мог бы стать принцем или королем призраков этого городка. Все возможно. Если подумать, то я сам уже такой же призрак. Позже ты сам сможешь проверить. А то возможно, что это уже не я, а призрак на самом деле. Доверяй, но проверяй. У Жереми есть 10 дней, чтобы познакомиться со страной. Я сбежал от огромного кита и добрался до Аргентины. Он не признает путеводители и всегда действует по обстоятельствам. Узнаю все у местной молодежи. Это дом Че Гевары. Нет, он просто самый красивый. А Че родился вон в том доме, где висит плакат. Смотрите программу «Аргентина за 10 дней» на канале Travel Plus Adventure. Путешествие каждый день. Однако не все местные железные дороги оставлены призраком. Рядышком ввели в строй старую линию, которая начинается в городе Сальта. Пятый вагон, 75-е место. Спасибо. Я бы ни за что на свете не пропустил этот поезд. Смотрите. Трен а Лас Нубес. Поезд в облака. Он взберется на кордильеры в Андах и поднимется на высоту 4000 метров. Мифический поезд. Один из самых знаменитых в мире. Добрый день. Добрый день. А сколько времени займет путь к облакам? К облакам? 7 часов. Спасибо. Доброго пути. Все, отправляемся. Всегда небольшое возбуждение перед знаменательными событиями. Обожаю поезда. Сальта. Поезд к облакам едет по настоящему инженерному шедевру. Он движется по дороге, бывшей частью линии, которая пересекала Анды и связывала Аргентину с Чили и Тихоокеанским побережьем. Подвиг в эпоху технических трудностей и политико-экономических проблем. Потребовались 27 лет каторжных усилий с начала работ в 1921 году до момента настоящего соединения с Чили. Что вас привлекает в этом поезде? Это технический подвиг. Столько труда вложено в то, чтобы построить подобную дорогу на такой высоте и покорить вершины. И какие потрясающие пейзажи по дороге. Это же просто неописуемо. У меня не хватает слов, чтобы описать то, что вижу. Здесь каждое место прекрасно. К тому же это подарок на день рождения моей жене. Он преподнес вам прекрасный подарок. Да, а завтра к тому же годовщина нашей свадьбы. Так что это еще подарок и на этот праздник. Отпразднуем 39 лет совместной жизни. Тогда с днем рождения и с годовщиной. Счастливого пути и всего доброго.
Во Франции 2 раза. Неплохо. Я часто езжу на поездах, но этот всегда был во главе списка. Первым. Здрасте. Позвольте присесть. Здравствуйте. Потрясающий вагон-ресторан. Вы только посмотрите. А вы это видели? Красота. Невероятно. Правильно сделали, что поехали этим поездом. А вы впервые совершаете это путешествие? Да, впервые. Нет слов, что я чувствую. Сплошной восторг. У меня от пейзажа дух захватывает. Аргентинцы гордятся этим поездом? Конечно, гордятся. Потому что этот поезд существует с давних времен. Счастье увидеть его воочию. Как видите, интерьер, украшения весьма просты. Это поезд для всех. Тут нет шикарных скатертей, никакой внешней наносной красоты. Вся прелесть в пейзаже за окнами. Да, чистое счастье. Фелисидад. В Аргентине говорят, когда живот полон, сердце счастливо. Смотрите, это самый конец поезда. Мы на высоте 4000 метров. Как видите, народу много. Да, поскольку мы забрались так высоко и так быстро, возникает нехватка кислорода. Как вы? Как дела? Как вы себя чувствуете? Голова болит, кружится. Не хватает воздуха. Пришла сюда, в медотсек. Первым делом они дали мне кислород. Мне не хватало воздуха. Задыхалась из-за такой высоты. Примите это лекарство. До еды? Да, верно. Много людей приходят сюда. Примерно 10% пассажиров приходят в медотсек. Но на крайний случай или при более сложных патологиях, когда требуется быстрый транспорт, поезд всегда сопровождает машина скорой помощи. Можно попробовать, чтобы понять. Испытать. Да. Мне тоже нехорошо. Держите и спокойно дышите. И правда, сразу стало легче. Уже лучше? Хотя мне не было особо плохо, но все равно уже лучше. Лучше, чем обычно. Уже неплохо. Еще немного? Уже лучше, да? Видите, все достают фотоаппараты, потому что сейчас будет гвоздь программы. Виадук Пальварилья. Высота 63 метра. И это на высоте 4200 метров над уровнем моря. Съемка обязательно.
Меня не удивил этот неожиданно и спонтанно исполненный национальный гимн на высоте более 4000 метров. Я уже заметил, что аргентинцы – гордый народ. Эта гордость исходит от внутренней силы. И я считаю, что эта гордость позволила аргентинцам, несмотря на все удары истории, диктатуры, затяжные экономические кризисы, всегда снова гордо подниматься на ноги, возвращаться на свой путь и преодолевать новые горы.